Добрый день! Меня зовут Хамидуллина Юлия. Я специалист линии консультации группы компаний «Камин». И сегодня мы поговорим об изменениях в отчетности по заработной плате за первый квартал 2021 года. Изменения в отчетных формах всегда связаны с изменениями в действующем законодательстве, увеличение или уменьшение ставки по налогу, пересмотр круга лиц, являющихся налогоплательщиками, отмена налогового режима, регулирование принципов исчисления налога. Вот все эти факторы обязательно повлияют на утверждение или отмену той или иной формы отчетности. Самые глобальные изменения коснулись расчета НДФЛ. У всех на слуху сейчас новая прогрессивная шкала налогообложения. Она определена федеральным законом от 23 ноября 2020 года, номер 372 ФЗ. Применяется прогрессивная шкала только к тем доходам, которые получены с начала 2021 года. Напоминаю вам, что дата получения дохода определяется по правилам статьи 223 Налогового кодекса, поэтому это не всегда дата выплаты. Например, по зарплате вы понимаете, что это последний день месяца. И в связи с этим проанализируйте у себя и определите те доходы, которые будут относиться к 2021 году, но не к более ранним периодам. В отношении таких доходов, а точнее некоторых из этих доходов, применяется прогрессивная шкала, которая предполагает, что сумма дохода, нарастающим итогом с начала года, не превышающая 5 миллионов рублей, берется 13% налога, а с суммы, превышающей 5 миллионов рублей, мы начинаем брать 15%. Но эта история касается не всех доходов. Подход немного запутанный, но можно разобраться, посмотрев норму, пункт 2.1 статьи 210 Налогового кодекса Российской Федерации. Под прогрессивную шкалу в отношении налоговых резидентов Российской Федерации попадает определенный круг доходов. Первая и основная составляющая обозначается термином как основная налоговая база. В эту основную налоговую базу входит зарплата, вознаграждение по гражданско-правовым договорам, мат-выгода от приобретения товаров, работ, услуг у взаимозависимого лица, мат-выгода от приобретения ценных бумаг по цене ниже рыночных, проценты по вкладам в банках, любые доходы, которые не облагаются по иным ставкам. То есть обратите внимание, здесь не обозначенная на слайде мат-выгода от экономии на процентах. Она как облагалась 35% ставка, так и облагается. И в планку до 5 миллионов рублей ни в коем образом не входит. Живет своей жизнью. Что еще попадает под прогрессивную шкалу? Оставшиеся 8 наименований, что представлены на слайде, но из них непосредственно в нашей программе нас интересуют далеко не все. Но причем все вместе, со 2 пункта по 9, эти базы обозначаются в законе таким термином, как совокупность налоговых баз. Обратите внимание на этот термин. А все, что не входит в пункты со 2 по 9, все остальное мы называем основной налоговой базой. При этом прогрессивная шкала применяется именно к налоговой базе, то есть облагается не доход, а облагается налоговая база. Разница в том, что доход может уменьшаться на сумму налоговых вычетов, которые причитаются налогоплательщику. Но в данном случае это работает, если мы говорим о резидентах, то с тех выплат, которые мы перечислили на предыдущем слайде, там, где это предусмотрено статьями с 218 по 222 НК РФ, предоставляются налоговые вычеты. Вот мы их сначала минусуем, а потом уже сравниваем налоговую базу с величиной в 5 миллионов. Теперь еще одна особенность. У нас установлен переходный период. Чуть раньше я говорила о термине «совокупность налоговых баз», где каждая база чем-то по-своему выделяется. Так вот, в 2021-2022 годах каждая из этих позиций сравнивается с величиной в 5 миллионов рублей по отдельности. Для примера, если ты получил зарплату 4 миллиона и дивиденды 1,5 миллиона, вместе они превышают 5 миллионов. Но вместе мы их не рассматриваем ни в 2021 году, ни в 2022 годах.
Мы рассматривать будем их по отдельности. И у меня получилось, что ни одна из этих налоговых баз до 5 миллионов не дотягивает. Следовательно, налог будем рассчитывать по ставке 13% из заработной платы и 13% дивидендов. А вот уже в 2023 году переходный период у нас заканчивается и будет применяться прогрессивная шкала к совокупности перечисленных нами налоговых баз. И расклад будет в примере совершенно иной. То есть если мы сложим и зарплату, и дивиденды, у нас получится 5,5 миллионов. И вот эти лишние 500 тысяч в 2023 году попадут под обложение 15% ставки. Эти правила у нас обозначены в пункте 3 статьи 2 Федерального закона номер 372 ФЗ. Еще хотелось бы отметить, что доходы некоторых нерезидентов, которые ранее облагались по ставке 13%, теперь облагаются по новой прогрессивной шкале. Это новый пункт 3.1 статьи 224 Налогового кодекса. И речь идет о доходах от трудовой деятельности следующих лиц. Это высококвалифицированные иностранные специалисты, участников государственной программы по переселению в РФ, работающих в РФ по патенту иностранцев, членов экипажей судов, плавающих под госфлагом РФ. Все данные изменения реализованы во всех программах Камин расчет заработной платы. На слайде представлен отчет регистр налогового учета по НДФЛ, где мы видим, что доходы работника, а здесь только представлена заработная плата по коду дохода 2000, разбиваются по разным ставкам налога 13% и 15% в разделе 3. И в разделе 5 регистр налогового учета в общих суммах налога по итогам налогового периода также видим, что разбивается доход. Налоговая база формируется за минусом стандартных вычетов и видим сумму исчисленного налога по разным ставкам. Далее налоговый агент должен удержать налог при выплате дохода и перечислить в ФНС по месту своего учета. Если на момент уплаты налога его сумма, исчисленная и удержанная с начала года, превысила 650 тысяч рублей, платить надо в следующем порядке. Отдельно уплатить налог, который не превышает 650 тысяч рублей и относится к части налоговой базы до 5 миллионов рублей включительно. И отдельно уплатить часть налога, который превысил 650 тысяч рублей и относится к части налоговой базы, превышающей 5 миллионов рублей. По уплате налога из нового, что нужно отметить? То, что с 1 января 2021 года у нас действует новый КБК по НДФЛ, согласно приказу Минфина от 12 октября 2020 года, номер 236-Н. Новый КБК предназначен для перечисления в бюджет НДФЛ сумм превышения дохода физлица в размере 5 миллионов рублей. Отдельный код нужен, чтобы выделить налог по повышенной ставке и передать его на лечение детей, как и указал президент. Налог до 650 тысяч рублей мы перечисляем на КБК, который был утвержден ранее. В программах Камин в документе перечисления НДФЛ реализована такая возможность указать перечисление по разным ставкам налога. Проверить перечисление по разным ставкам можно в отчете свод НДФЛ. Что же касается непосредственно отчета 6 НДФЛ, начиная с первого квартала 2021 года все налоговые агенты НДФЛ сдают единую форму, объединившую два отчета 6 НДФЛ и 2 НДФЛ, согласно приложению 1 к приказу ФНС России от 15 октября 2020 года. Данные о доходах физлиц, то есть то, что ранее относилось к справке 2 НДФЛ, налоговые агенты будут представлять в инспекцию только по итогам года либо при ликвидации компании. Новая форма 6 НДФЛ претерпела изменения. В титульный лист внесены ряд технических поправок. Поле «Период представления код» переименовано в «Отчетный период код». Поле «Налоговый период год» переименовано в «Календарный год». В поле, предназначенном для указания кода формы реорганизации или ликвидации, также
будет проставляться код лишения полномочий или закрытия обособленного подразделения 9. Общие сведения о доходах, вычетах и НДФЛ теперь будет содержать второй раздел расчета, а не первый. Они как бы поменялись местами. Раздел 1 сейчас имеет наименование «Данные об обязательствах налогового агента». Ввели новое поле «Код бюджетной классификации». Он ранее отсутствовал. Ввели новое поле «Сумма налога на доходы физлиц», удержанные за последние 3 месяца отчетного периода. Раздел 1 заполняется по каждой налоговой ставке, применяемой в налоговом периоде. Также в разделе 1 нужно будет указывать информацию о возврате НДФЛ, а именно и сумму, и дату. А вот дата и сумма дохода и дата удержания налога, как это было ранее, отсутствуют. В программе «Камин» в отчете 6 НДФЛ эти данные отражаются на закладке «Расчет» в разделе 1 «Данные об обязательствах налогового агента». Здесь отражена сумма налога по срокам перечисления в разрезе ставок, в разрезе КБК. И напомню, что если мы с вами выплатили заработную плату за декабрь 31 декабря 2020 года, да, то срок перечисления будет отражен в разделе 1 формы 6 НДФЛ за первый квартал 2021 года по сроку уплаты 11 января. А зарплата за март, которую мы выплатим 3 апреля, в отчет за первый квартал 2021 года не попадет, не отразится, поскольку еще не наступил срок уплаты НДФЛ. Общие сведения о доходах, вычетах и НДФЛ теперь содержат второй раздел отчета, а не первый. Раздел 2 – это непосредственно расчет фискальных обязательств. В нем отражают сумму выплаченного дохода в разбивке по видам выплат. При этом отдельными строками нужно будет приводить дивиденды, доходы по трудовому договору, доходы по ГПХ, а также суммы НДФЛ в группировке по объемам исчисления, удержания и уплаты в бюджет. Также ввели новое поле «Код бюджетной классификации». Раздел заполняем по каждой налоговой ставке, применяемой в налоговом периоде. Здесь же отдельно отражаем вычеты. В разделе 2 нужно будет указать сумму налога исчисленного, а также сумму налога удержанного, неудержанного, возвращенного налоговым агентом НДФЛ. И снова у нас появилось поле «Сумма налога излишне удержанная». В программе все эти данные заполняются в отчете 6 НДФЛ на закладке «Расчет» в разделе 2. Расчет суммы налога в разделе 2. Да? Еще раз повторюсь, что разделы 1 и 2, 6 НДФЛ содержат новый реквизит «Код бюджетной классификации». Поле 010 раздела 1 и поле 105 раздела 2. Законодатели ввели новые КБК для НДФЛ, облагаемого по разным ставкам в 2021 году. Это 13 и 15%. Поэтому если в отчетном периоде применяли сразу две ставки, то придется заполнить по два раздела 1 и 2 отдельно на каждую ставку. Еще одно отличие новой формы расчета в том, что в его состав включена справка о доходах и суммах налога физического лица, бывшая справка 2 НДФЛ. Эта справка практически аналогична форме 2 НДФЛ, содержит те же раздел 1 «Данные о физическом лице получателя дохода», раздел 2 «Общая сумма дохода и налога по итогам налогового периода», раздел 3 «Стандартные социальные и имущественные налоговые вычеты». Но из нее исключены сведения о налоговом агенте, периоде, налоговом органе и признак. И еще отличается от формы 2 НДФЛ тем, что дополнено разделом 4, где следует отражать доход, с которого налоговый агент не удержал налог, и саму сумму неудержанного налога. Программа «Камин» 2 НДФЛ как приложение 1 к расчету можно увидеть, сформировав отчет 6 НДФЛ за налоговый период, за год. А вот справка о доходах, которая выдается работнику по его запросу,
перекочует из одного нормативного документа в другой. Сейчас она утверждена приказом Минфина от 2 октября 2018 года, а с 30 апреля 2021 года справки необходимо выдавать по форме, которая приведена в приложении 4 к приказу ФНС России от 15 октября 2020 года. При этом сама форма справки, которая выдается на руки работнику, не изменится. В программах «Камин» справку для выдачи сотрудников формируем, как и прежде, через документ «Справка о доходах 2 НДФЛ», выбирая нужного сотрудника. В заключение по форме 6 НДФЛ напомню, что применяем новую форму, начиная с отчетности за первый квартал 2021 года. Срок сдачи не позднее 30 апреля 2021 года. Форму отчета сдаем в электронном виде с численностью сотрудников более 10 человек. До 10 человек можно сдавать на бумажном носителе. Идем дальше. Какие изменения нас ожидают в расчете по страховым взносам с 2021 года? Мы помним, что отчет за 2020 год РСВ сдавался по обновленной форме. Все изменения утверждены приказом ФНС от 15 октября 2020 года. С 1 января 2021 года среднесписочную численность в РСВ нужно будет указывать как за отчетные, так и за расчетные периоды. Льготные ставки, тариф МСП продолжают свое действие и в 2021 году. Напомню, что для расчета страховых взносов по льготному тарифу нужно в документе «Конец месяца» выбрать вид тарифа субъекты малого и среднего предпринимательства в поле «Вид тарифа». С части базовой суммы, не превышающей за месяц размер МРОТ, а это 12 790 рублей на сегодня, да, налог рассчитывается по общему тарифу страховых взносов. В части суммы, превышающей МРОТ, налог рассчитается по тарифу МСП. Далее мы можем проверить расчет по отчету свод отчислений налогов с группировками по отчислениям, виду тарифа и сотрудникам. Порядок заполнения расчета РСВ за первый квартал 2021 года немного иной. С 1 января 2021 года ФСС сам назначает и выплачивает пособие, так как повсеместно действует пилотный проект. У работодателя больше нет возможности уменьшать страховые взносы. Поэтому, когда заполняете расчет за первый квартал, учтите ряд изменений. У нас еще остались пособия, которые ФСС возмещает работодателю. Это 4 дополнительных выходных дня по уходу за ребенком-инвалидом и пособие на погребение. Так вот, хочу отметить, что в приложении 3 к разделу 1 эти пособия не отражаем. Более того, мы не заполняем приложение 3. И в приложении 2 к разделу 1 по строке 070 эти суммы более не указываем. Еще из основных изменений. В рамках налогового маневра IT-сферы установлены пониженные тарифы страховых взносов с 1 января 2021 года для разработчиков электроники, программ и баз данных. Взносы на обязательное пенсионное страхование составят 6%, взносы по временной нетрудоспособности и материнству 1,5% и на обязательное медицинское страхование 0,1%. Для них введен новый код тарифа, код 22. Его будут применять разработчики электроники, программы баз данных, у которых выполняются условия для применения пониженных тарифов с 1 января 2021 года. В программе ставки по виду тарифа для организации IT-сферы обновлены и содержатся у нас справочники вида тарифа страховых взносов. Сам код тарифа для страховых взносов вы можете поменять вручную. По умолчанию он стоит с кодом 06, но при необходимости можно изменить на код тарифа 22. В связи с этими изменениями в разделе 1 РСВ появилось новое приложение 5.1 «Расчет соответствия условиям применения пониженного тарифа страховых взносов плательщиками, указанными в подпункте 3, подпункте 18 пункта 1 статьи 427 Налогового кодекса». Далее обращаю ваше внимание, что с 1 января 2021 года у нас единый налог на вмененный доход прекратил свое действие, и многие предприниматели перешли на патент. В связи с этим появился новый налоговый режим.
УСН плюс патент, да, для тех, кто совмещает два разных вида деятельности. Сейчас в программе этот налоговый режим можно выбрать в документе конец месяца. Если у вас разные виды деятельности, вы применяете налоговый режим УСН плюс патент, и нужно распределить расходы в виде уплаченных страховых взносов пропорционально долям доходов, полученных в рамках каждого спецрежима, то в программе нужно использовать настройку по статьям затрат. Мы будем настраивать процент УСН от 0 до 100 для распределения сумм между режимами. Опять же, проверяем себя через отчет свод отчислений налогов с группировкой по отчислениям, статьям затрат, видам тарифа и налоговому режиму. Напоминаю, что изменилась предельная база для расчета страховых взносов. Пенсионный фонд составляет 1 миллион 465 тысяч рублей. Сумма превышения нужно платить взносы по ставке 10%. Размер лимита для расчета взносов на обязательное медицинское страхование в 2021 году не установлен. Фонд социального страхования, предельная база составляет 966 тысяч рублей, и сумма превышения взносы не уплачиваются. В программах Камин предельная база обновляется автоматически, но в случае необходимости можно посмотреть, поправить данные в разделе «Настройки параметров учета» на закладке «Суммы ограничений». Достаточно давно не менявшуюся отчетность 4 ФСС из приказа ФСС от 26 сентября 2016 года номер 381 в последней редакции с первого квартала 2021 года обещали преобразить. В настоящий момент подготовлен проект новой формы, который находится на рассмотрении законодателей. Как только его утвердят, приказ 381 утратит силу. Но вот в своем письме от 9 марта 2021 года ФСС сказал, что в 2021 году нужно использовать прежний бланк. Из этого можно сделать вывод, что за полугодие и 9 месяцев также следует сдать отчет на прежнем бланке. В этом же письме специалисты ФСС пояснили, как заполнить 4 ФСС в 2021 году. В таблице 2 не нужно заполнять строку 15. Раньше в ней отражали расходы по страхованию на случай травматизма. С 1 января 2021 года ФСС перечисляет выплаты работникам напрямую. Таблицу 3 заполнять и представлять не надо. В ней раскрывали расходы на страхование от несчастных случаев на производстве и профессиональных заболеваний. Что касается отчетности, подготавливаемой для пенсионного фонда, то СЗВ-М, СЗВ-ТД бланки сохранены, но по срокам сдачи отчета в 2020 году у нас по СЗВ-ТД действовали временные правила, да, штрафов не было. В 2021 году изменены сроки сдачи. Теперь сведения по форме СЗВ-ТД нужно подавать не позднее следующего рабочего дня после даты издания приказа о приеме, либо об увольнении сотрудника. В случае других кадровых изменений, например, при переводе на другую должность, сведения продолжайте подавать ежемесячно не позднее 15 числа. Что касается правил заполнения. С отчетности за 2021 год в СЗВ-ТД надо заполнять графу 5 «Код выполняемой функции» при наличии. С 1 января до 30 июня 2021 года обязаны заполнять лишь те организации и ИП, которые применяют профстандарты. Минтруд подтвердил это в письме от 5 марта 2020 года. Если на основе профессиональных стандартов составлены должностные инструкции работников, работодатель проводит аттестацию на соответствие профстандартам, значит в графе 5 форм СЗВ-ТД надо указывать специальный код. С 1 июля 2021 года подавать отчет нужно будет на новом бланке. Правление Пенсионного фонда своим постановлением от 27 октября 2020 года номер 769-П утвердило изменения в форму и порядок заполнения СЗВ-ТД. Графа «Код выполняемой функции» станет обязательной, и заполнять ее нужно будет кодами из общероссийского классификатора занятий. Речь идет о классификаторе из справочника ОК 010-2014.
программах Камин код выполняемой функции заполняем справочники должности, где заводим информацию о виде поручаемой работы и в поле «Код функции» указываем код. Еще раз повторю, что до июля 2021 года предоставляем СЗВТД по действующим правилам. Какие нам грозят штрафы в случае несвоевременной подачи отчета в пенсионный фонд? С 1 января 2021 года в КоАП установили ответственность за непредставление нарушений сроков или ошибки в СЗВТД. Если не представить в пенсионный фонд СЗВТД в срок, либо передать неполную или недостоверную информацию, должностному лицу вынесут предупреждение или назначат штраф от 300 до 500 рублей. Полномочия выписывать эти штрафы с 1 января 2021 года получили трудовые инспекции согласно приказу Роструда от 31 августа 2020 года. И в конце своего выступления хочу рассказать о новой форме за 2020 год. Речь идет о форме сбора информации о заработной плате работников бюджетной сферы. Появилась она недавно в связи с тем, что правительство проводит мониторинг заработной платы работников государственных и муниципальных учреждений. Проанализировать систему оплаты труда поручил президент. Форму учреждения обязаны направить в территориальные органы пенсионного фонда с внесенными сведениями о заработной плате своих работников за 2020 год. Информация должна быть автономных учреждений, федеральных, региональных, муниципальных, и при этом неважно, каким видом экономической деятельности они занимаются. Не участвуют в сборе данных о зарплате органы власти, органы самоуправления, суды, прокуратуры, войсковые части, унитарные предприятия. Группа компаний «Камин» реализовала указанную форму сбора информации, возможности ее заполнения в соответствии с инструкцией и выгрузки в XML-файл согласно опубликованному формату в программах Камин 2.0, 3.5, 5.5, тарификация 2.0. Уважаемые коллеги, если у вас возникают вопросы, остаются вопросы, ответы на многие из них вы можете найти на нашем сайте kaminsoft.ru в рубрике «Часто задаваемые вопросы». Касаются они последних изменений законодательства, консультаций по методике учета программе, вопросов по работе с программами. Обращайтесь также и к нашему YouTube-каналу фирмы Камин. Здесь есть масса полезных видеороликов, в которых содержится актуальная информация по учету, расчету заработной платы. Она постоянно добавляется, обновляется. А на этом я завершаю свое выступление. Сдавайте отчетность вовремя. Спасибо за внимание и будьте здоровы!